Начинаю делать камин. Насобирала коробок одинаковых, не нашлось, чтобы с одной и с другой стороны были одинаковые коробки. Немножко получились разные. Но здесь вот я вырежу полукруг и соединю картоном. Сбоку тоже коробки разной толщины, потом тоже выровняю картоном. Черновой вариант камина почти готов. Короб, значит, я обклеила еще картоном, потому что коробки были не очень ровные. Боковина также, там коробки были то шире, то уже, тоже укрепила картоном. Вверх у меня будет доска ламината, я ее отпилю. Сделала короб, чтобы верх казался более массивным. В дальнейшем я это все сделаю за подлицо, пока не знаю как. Арку сделала, она мне не закреплена. Вот так я сделала, осталось только ее сзади закрепить. Начала приклеивать багет, был старый, использованный. Низ планирую сделать кирпичиками, внутри кирпичиками. Верхнюю часть пока не знаю, как я украшу. Так, думаю, что какие-нибудь колонны, рельефы. В процессе решу, что сделать. Кирпичики приклеила. Начала обклеивать их салфетками мятыми здесь, чтобы создать фактуру. А внизу попробовала газетами обклеивать. Это, конечно, сложнее, но зато фактура получается, мне кажется, более интересной. Здесь обклеила кусочками тоже газет, чтобы выровнять поверхность. Возможно, буду еще шпаклевать. Еще буду использовать багет еще такой же для оформления колонны. Молды буду использовать. Еще что, не знаю. Приклеила ламинат на горячий клей. Сейчас мне надо это все выровнять, чтобы было единое целое. Пока вот так пока. Вот получился такой пестренький камин. Верх обклеила тканью для прочности и для создания такой фактуры под дерево. Не знаю, что получится, после покраски будет видно. Приклеила сначала на жидкий клей, после высыхания разгладила все вот эти складочки. Потом еще густым клеем намазала, после высыхания снова, после неполного высыхания разгладила снова складочки, потому что если бы дождалась, то тут бы ничего было не разгладить, потому что все такое очень твердое. Приклеила потолочный плинтус, колонны, багет, кусочек плинтуса, все зашпаклевала, все щели. Вот это намазала клеем, потом насыпала перловку, сверху приклеила салфетки. Вот такая фактура получилась. Тоже после покраски понятно будет, что это такое. Здесь пыталась зашпаклевать, но я не умею шпаклевать, у меня никак не получилось выровнять все это. В итоге, в общем, сверху я еще наклеила ленту-серпянку, чтобы у меня тут ничего не обсыпалось. Так, что еще? Внизу, в самом низу тоже приклеила багет. Сейчас осталось покрасить, может еще что-то придумаю. Не знаю. Пока покрасила все в белый цвет. И мне вот как нравится, что у меня получилось сверху. Так похоже на дерево. Ну, не совсем прямо как дерево, но похоже. Вот такая фактура. Окончательный вариант камина. Добавила еще декор. Молды. Поверх белой краски красила лаком. Так, бесцветный лак добавляла лак цвета венги. Сначала было чуть посветлее. Вот здесь. Здесь побольше добавляла. Мне очень понравилось, как мне получилось. Вверх похоже на дерево. Вот так. Классно получилось.